В эту же неделю в Татарстане нет министра культуры. Кресло пустует. И люди гадают, кто же будет. Ну, кто-то просит у Аллаха хорошего министра, кто-то ругает уходящего, ушедшего. Хотя, в принципе, ругать, по-моему, Айрата Меңнумуловича не за что. Каким должен быть министр культуры? В первую очередь он должен быть доступным. Я помню, министром, когда был Ильдус Тарханов, мы просто к нему в кабинет могли заглянуть. И если он был свободен в данный момент, он мог сказать: заходи. Или просто мог сказать: подожди минут 5, сейчас приму. Вот это был министр культуры. В этом плане Айрат Сибгатуллин тоже был вполне доступным министром. Поэтому я думаю, что когда говорят люди, вот он должен быть понимающий культуру, он должен быть каким-то чуть ли не особым человеком, нет, не должно быть. Министр – это обычный человек, обычный чиновник, но уже от культуры. И у него есть определенный бюджет, который он должен освоить, который он должен распределить. Вот это и есть министр. А человек культуры какой? Человек культуры, он человек искусства, культуры, он довольно эмоциональный. Главное с ним посидеть, по душам поговорить, объяснить, а дальше остальное он сам сделает, потому что он творческий человек. В интернете я читал некоторые моменты. Вслед за уходящим царем у нас обычно любят кричать гадости. Я тоже читал такие гадости, мол, Айрат Сибгатуллин был некультурным человеком, грубым человеком. Не был он ни тем, ни другим. Он был доступным и понимающим министром. И самое главное, он был человеком слова. Вот это очень даже ценное. Поэтому, если я бы хотел, чтобы следующий министр культуры, то есть, когда говорят, министр культуры должен быть понимающим культуру, вот я не могу понять это. Как? Что он должен петь оперу, танцевать балет или хотя бы народные танцы? Он должен что-то играть в спектаклях, писать музыку или еще каким он должен быть? Мне кажется, достаточно того, что он может понять людей, может и умеет работать с людьми. Его епархия – это довольно сложные люди, довольно сложные такие характеры. Если с ними он может найти общий язык, то значит и министр хороший. Например, при Айрате Сибгатуллине ни одного конфликта, я не помню, что было в каких-то учреждениях культуры. Так что даже те, которые появлялись, он своевременно умел гасить. Значит, Сибгатуллин был хорошим министром. Желательно, чтобы следующий министр был не хуже в плане доступности, чтобы к нему каждый человек, каждый сотрудник его ведомства мог зайти и, если есть какие-то жалобы, пожаловаться. Вот в таком ключе, наверное, должен быть министр. Министр культуры, он не должен вести себя вот как общепринятые министры. Какой-то крутой дядька, к которому не подступиться. Нет, министр культуры прежде всего должен быть доступным, он должен быть своим. Я вот хочу, чтобы президент Рустам Нургалиевич нашел нам именно такого министра. Я хотел бы, чтобы новый министр все-таки обратил внимание больше на татарское кино. Вот недавно буквально делили гранты президента в области культуры и искусства. И Татар-кино получило грант 1 900 000, что ли. А театр оперы и балета 150 с лишним миллионов. Вот что для нас важнее на сегодняшний день? Вот эти приоритеты, наверное, все-таки министр культуры должен расставить. Это театр оперы и балета, который фактически татарскую культуру не пропагандирует, не везет за границу, не показывает. А сегодняшний театр оперы и балета у нас
татарскую культуру и искусство и не пропагандирует, не выводит за рубеж. За рубежом у нас катаются произведения мировых классиков. То есть это уже не татарское искусство, это уже не татарская культура. Например, есть у нас балет Юсуф, например, есть Шурале. В принципе, они ставились и на мировой сцене, но только этот балет у нас никуда не выезжает, он какой-то невыездной. Также и опера, например, Алтын Чач, Любовь поэта, они никуда не выезжают. Они просто остаются здесь и не показывают татарскую культуру. Для чего такой бюджет получает театр у республики? Это не самое, наверное, в этом плане все-таки нам лучше развивать кино, искусство. Если мы хотим быть равными среди хотя бы тюркских народов, мы хотя бы равное кино должны создать. Сегодня казахи создают прекрасное кино, туркмены создают, сегодня узбеки создают, да? А у татар нет своего кино, у кыргызов хорошее кино, а у татар нет. Почему? Потому что, хотя мы не можем, у нас нет потенциала, у нас прекраснейший потенциал есть. Мы, когда можем, когда государство хорошо финансирует, у нас отличнейшие фильмы выходят. Мы уже видели и Бибинур, у нас есть и другие фильмы, например, тот же, например, и «Школьные подруги», в котором я снимался, и еще и другие фильмы, которые главное государство должно финансировать. Не с протянутой рукой кино должно ходить. В этом случае у нас, я думаю, что получится. Вот я бы хотел, единственное пожелание, чтобы новый министр культуры обратил больше внимания на татарское кино. Оно нам нужно. Мы не можем сказать, извините, это не мы, например, вот тот же фильм «Орда» или там «Золотая Орда», и еще какие-то фильмы были, да, которые искажают историю и показывают, ну, вообще любой российский фильм исторический, он показывает такого кровожадного, дикого, необузданного какого-то татарина, завоевателя, и все остальные хорошие. Если в мировом кино это вселенское зло, это русские, а в российском кино вселенское зло это татары. Вот это мы не можем с этим никак бороться. Единственное, что мы можем, это мы можем снять свое кино, которое мы можем показать по всей России, по всему миру и сказать, что, извините, мы не такие. А то, что мы просто кричим, ну опять вот сняли такое нехорошее кино, ну опять нас оскорбляют. Мы даже в суд на них еще ни разу не подали, на создателей такого кино. Поэтому и в принципе это тоже должен делать, наверное, министр культуры. Министр культуры Татарстана, он должен быть национально ориентированным и общедоступным. Министр культуры у нас не может быть крутым. Культура у нас финансируется по остаточному принципу. Поэтому мы хотели бы своего хорошего, доброго, понимающего министра. И я надеюсь, что наш президент Рустам Нургалиевич Минниханов нам найдет такого. Спасибо за внимание. Да, кстати, мне не предлагать.